возьмите вашу чтение, сейчас, и возьмите также вашу Библию, и откройте вашу Библию в Евангелие от Матфея, 24 глава, 29 стих. Вы можете открывать сейчас. Ось для чого є вівтар, ось для чого є вівтар. Ось для чого є вівтар, ось для чого є вівтар. Це місце жертви, де віддаю Христу себе. Саме тут весь мій тягар і біль Господь забрав. Ось для чого є вівтар. Ось для чого є вівтар. Ось для чого є вівтар. Це місце зустрічі людини з Богом. Два предназначения трубы. Вот. Два предназначения трубы. Бог не только предупреждает перед бедствием, Он предупреждает и перед тем, как начинает действовать. В целом в Библии можно выделить два основных предназначения трубы. Первый. Предупредите и призвать к покаянию. То есть Бог не только предупреждает именно пред бедствием. То есть Он предупреждает, потому что Он ожидает, Он ждет от человека что? Покаяние. То есть Он хочет, чтобы люди, они повернулись, то есть к Нему, и они искали именно Его. Аминь. Это проявление, извините, предупреждать и призвать к покаянию. Это возможность, которую Бог дает человеку, чтобы избежать беды. Это проявление Его милости, потому что разве я хочу смерти нечестивого, говорит Господь Бог, не того ли, чтобы Он обратился от своих путей и был жив? То есть Бог, Он не радуется именно смертью нечестивым. Понятно, вот когда святые, вот они именно умирают, вот тогда понятно, что для тех, кто останется здесь, понятно, близко, родных, это печально, но на небесах радость. Почему? Потому что еще одна душа, еще вот один, вот, который принял Бога, принял спасение и находится уже с Ним. И отобрать это спасение от Него уже невозможно. Кому понятно? Понимаете меня или нет? То есть я вот на днях, там, смотрел там пару этой фотографий, там, где там видео, вот где там картинка, там несколько пасторов, служителей, членов церкви, прихожан, люди, которые были верны Богу, и пришло их время, и Бог забрал, некоторые я знал лично, некоторые я служил вот с Ним, вот, и их уже нету здесь, на этой земле, как написано, да, люди, в которых мир не был, что именно достоин. Кому понятно? То есть и пришло вот их время, да или нет? Мы знаем, что время, то есть может прийти вот в любой момент, но проблема это не в этом. Проблема, когда человек, он не принимает или отвергает Божьих что? Предупреждения. В этом и есть проблема. Кому понятно? Когда человек, он пренебрегает, когда он отвергает, то есть он не принимает, он отказывает от того, что Бог именно говорит.
Вот он отказывается от того, что Бог предупреждает. Кому понятно? Вы понимаете меня или нет? И мы живем в мире, где, и знаете, все идет вот к тому, вот что, да, Иисус возвращается, но также к тому, чтобы вот антихристов уже руководил именно этому миру. Кому понятно? Вы понимаете меня или нет? Понимаете меня или нет? То есть все, и даже в этом уже они должны быть привязаны именно к системе. Вот, к системе антихристов. И каким образом антихристов он будет контролировать людей? Вот, этот дух, который будет вместе с ним, дух именно Мамона. Кому понятно? Вы понимаете? Потому что вот деньги в их руках – это убийство, да или нет? Это смерти, это страдания и так далее, так далее, так далее, так далее. Поэтому чем больше власти, чем больше вот деньги, чем больше возможностей и тем больше антихристов будет контролировать что? Именно людей. И вы представляете, то есть, и даже среди вот какие-то вот виды, знаете, спорт, который должно быть вот на наслаждение и так и далее, уже вот это все и начинается. Понимаете? И в школах, и в детских садах, и в разных местах, то есть мы не видим, но мы уже ощущаем запах духа антихриста, который хочет все контролировать. Не что-то либо, не какую-то сферу, но хочет иметь все под своего именно контроля. Кому понятно? Вы понимаете меня или нет? Вот, смотрите это видео, вот внимательно. Включайте, пастор. Скоро продовжаємо. Сьогодні все має бути миттєвим і цифровим. Будь-який зайвий рух – це втрачений час. Головне правило – практичність. І справжня революція непомітно розгортається прямо на наших очах. Все почалося з безконтактної оплати – карткою, телефоном чи браслетами. А тепер, окрім біометрії обличчя, в багатьох країнах світу приходить система, яка завойовує світ. Оплата здійснюється простим піднесенням долоні. Партнерство між державними компаніями та гігантським китайським технологічним конгломератом Tencent обіцяє практичність і безпеку. Система щитує унікальний судинний малюнок користувача,
і дозволяє здійснювати транзакції через дебетові, кредитні картки або іншу систему менш ніж за 1 секунду. Це вам нічого не нагадує? Привчати людей до руху, який незабаром стане обов'язковим, який апостол Іван бачив і записав у книзі «Об'явлення». І зробить вона, щоб усім, малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам було покладено клеймо на праву руку їхню або на чола їхні, і щоб ніхто не міг ні купити, ні продати, крім того, хто має це клеймо, або ім'я звіра, або число імені його. Цікаво помітити схожість, як хтось у 1 столітті міг уявити точний рух, який робитимуть для здійснення покупок у 21 столітті, якби він справді цього не бачив. Клейма ще немає, але суспільство Делать паузу. Вот когда вот именно Иоанн имел это откровение? Недавно? Вот. Но вообще, какое представление он бы имел об этом? Да или нет? Давайте вернем. Ну, более молодые вот уже не поймут. Ну, допустим, вернем вот 30 лет тому назад. 30 лет тому назад. Или 25, 30 лет тому назад. Когда мы бы представляли, что мы сможем общаться с человеком там по видео, да или нет? Я помню, когда мы хотели с кем-то вот общаться, у нас там, я не знаю, как это назвать, такие телефоны вот этих, как называется? Мы приходили туда, стояли в очереди, там были очереди, и мы туда кидали вот этих жетон вот туда, и там быстренько нужно, там ты должен уже думать сначала, что ты будешь говорить, потому что все быстро. Вы помните этого? Было вот тут тоже, да? И все раз там минуту, там 1,5 минуты, то есть ты бы никогда мы бы не представляли, что мы, то есть будем там общаться там по видео, мы тут, и человек там в другом континенте может видеть тебя и нас, и так далее, и так далее. Мы вообще не представляли этого. Тем больше прийти вот в магазине, там через часы там и рассчитать и платить, или через телефон, или терминал. То есть мы никогда бы не думали об этом. А тем более во время кого? Иоанна. Разве это небольшое вот предупреждение? Разве это что-то обычное? Потому что есть люди, которые думают, но Библия, там люди там написали и так далее. Конечно, вот не роботы, не там, не вот инопланетяне. Бог дал, Бог пробудил, Бог направлял. Кому понятно? Вы понимаете, как и любой вот и другой вот книга. Но эта книга вот направлена вот именно вот и Богом, чтобы предупредить всем. Те, кто принимает, те, кто не принимает, терпение. Это их дело. Да или нет? Вы понимаете, то есть то, что мы видим сейчас, то, о чем мы говорим сейчас, вот несколько тысяч лет тому назад, Иоанн, он уже видел этого. Бог дал ему это откровение. Кому понятно? Вы понимаете меня или нет? И мы дошли і до этого. Суспільство вже готують до того, щоб ніхто не ставив зайвих питань, коли воно з'явиться. І не обманюйте себе. Змусити людей прийняти те, що вже стало звичним, буде дуже і дуже легко. Просто як приклад, у деяких країнах після поколінь використання паперових грошей та монет всього за 5 років готівка перетворилася з найпопулярнішого засобу оплати на один із останніх варіантів. Особливо після популяризації системи іншої банківської.
особливо після популяризації діджитал-системи. Спочатку ніхто не знав, що це таке. И Сьогодні всё, нею пауза, да? користуються И все идет уже к этому. Да, вот, допустим, тут в Украине еще используют наличкой, да, или нет? Я спросил там, как в Бразилии, потому что давно уже не живу там, уже больше 20 лет, не 20, 18, 19 лет, почти 20 лет я уже не живу там, не знаю, и сколько всего изменило за это время. И я не знаю, с кем я общался, и говорю, что там уже деньги, вот так уже, уже не используют, все, вот именно вот телефон, карта, вот это сейчас. То есть, и даже те, которые у нас часто там на улице, в дороге продают, и там конфеты, вот это все уже не, именно не наличка, уже все банк, то есть. Но и вот это все вот должно вот быть. Потому что таким образом он сможет контролировать именно все и всех, чтобы никто не покупал, и чтобы никто не продавал. Как здесь написано, да, в книге Откровения, чтобы никто не покупал, не продавал, и дано ему было вложить дух в образ зверя, чтобы образ зверя говорил и действовал. Вот. Так, чтобы убываем был всякий, кто не будет поклоняться образу зверя. И он сделает то, что всем малым и великим, богатым и нищим, свободным и рабам положено будет начертание на правую руку их или на тело их, и что никому нельзя будет ни покупать, ни продавать, кроме того, кто имеет это начертание или имя зверя, или число имени его. Откровение 13 глава, 15, 16, 17 стих. То есть, чтобы никто, вот это контроль должно быть, чтобы никто не смог и не покупать, и не продавать. Понимаете? То есть, и чтобы заставлять всех иметь этот знак именно антихристов. Епископ и тот, который примет знак, все, он осужден навсегда. Уже нет, уже шанс, возможности. Понимаете? Потому что останется же много христианин. Да или нет? Много людей, которые, то есть, не отдавали себя жизни Богу, не были детьми Божьими, не получили крещение Святым Духом. Тогда Бог не заберет их, заберет свою церковь, те, кто имеет печать Духа Святого. А эти же останутся, и они знают об этом, и они будут сопротивляться. Они захотят бежать туда-сюда, то есть, но их все равно вот найдут. Тогда им придется платить вот своей жизнью. Хотя мы не должны были через это пройти. Люди бы не должны через это пройти, потому что Иисус уже платил эту цену за нас. Да или нет? Его смерть на кресте вот была вот цена вот за нас. Но те, которые не ищут его, не ставят его на первое место, не имеют это печать его, Духа Святого, не являют церковь Христа, тогда эти люди останутся тут. Понимаете? И понятно, те, кто примут, много сразу захотят. Понимаете? Потому что если сейчас начинается уже все это, представляете, во время антихристов, они просто подумают, нет, это что-то нормальное, это что-то обычное. Давайте мы все. Потому что люди с каждым днем люди более прилеплены к духу Мамона. Да или нет? Трогайте всего, что у него, но не трогайте в его деньгах, в его кошелек. Да или нет? Люди вот жадные, люди материалисты, люди готовы убивать, готовы на все ради деньги. Да или нет? Мы живем в таком мире, и с каждым годом, и с каждым разом еще хуже и хуже. Но мы знаем почему. Мы знаем вот и причину всего. Тогда, когда дух антихристов будет управлять землею, и скажет, смотрите, вот,
правила такая, только будет покупать и продавать тот, кого есть. Давайте. И они будут стать в очередях, наверное, чтобы быстро получить этот знак. Антихриста, знаки зверя. Кому понятно? И эти люди уже будут осуждены навсегда. Если що, да? Давайте, щоб завершити. Понад 80% населення, а рівень схвалення становить 93%. Достатньо лише представити суспільству щось, що полегшує життя, і воно це прийме. І це не обмежується лише платежами. По всьому світу збираються елементи пазлу для створення так званої цифрової державної інфраструктури. Весь світ об'єднується, щоб прокласти рейки, які одного дня будуть використані для контролю. Клеймо буде чимось більшим, ніж просто біометрія. Воно також об'єднає інформацію та визначатиме, хто може, а хто ні мати доступ до послуг і продуктів. Хто не погодиться, буде виключений із суспільства. Без клейма неможливо буде подорожувати, працювати, купувати, продавати, жити. Життя тих, хто не прийме його, буде нестерпним. Але ті, хто прийме, втратять спасіння своєї душі. Це також знак, який доводить, що пророцтво незабаром здійсниться. Ще одна сурма, що лунає гучно і чітко, сповіщаючи, що День Господній уже близько. И хуже всего, это не вот это контроль антихристов и так далее. Это не хуже всего. Хуже всего, что Духа Святого уже не будет. А вы представьте себе, можете себя представить. Этот мир, да, то есть все, что происходит, ну, понятно, но все под Божьим контролем. Дух Святой, Он тут. А представляете, эта земля без Духа Святого. Как и будет. Даже представить трудно. Да или нет? Но, к сожалению, люди сами выбирают свой путь. Да или нет? Дальше, давайте. Трубить трубою. Нет, где? Да. И вот цель. Пробудить народу, пока еще не поздно. Именно это он сделал через пророка Илия. Трубите трубою на Сионе и бейте тревогу на святой горе моей. Да трепещут все жители земли, ибо наступает день Господень, ибо он близок. Возвестите, что суд наступил, или вот-вот наступит. Господь Иисус также говорил об этой трубе. Вот. И здесь труба уже звучит не как предупреждение, а как знак суда, когда прозвучит на это труба, времени и возможности для покаяния уже не останется. И никто не может сказать, что не знал. И что тут написано? Матфея, 24 глава, 29 стих, давайте прочтем. Вот. И вдруг после скорби дней тех солнце померкнет, и луна не даст света своего, и звезды спадут с неба, силы небесные поколеблются. Тогда явится знамение Сына Человеческого на небо. И тогда восплачутся все племена земли, и увидят Сына Человеческого, грядущий на облаках небесных, силу и славу великую. И пошлет ангел своих с трубою громогласную, и соберут избранных его от четырех ветров, от края небес до края их. И после этого момента, после того, как Бог заберет свою церковь, уже никто уже не сможет быть крещенными с Духом Святым. Могут получить спасение, могут еще спасаться, могут. Да, будет еще шанс. Будут еще проповедовать, будут, но нелегко. Поэтому вот давайте сейчас
предлагать все силы и поставьте Бога на первое место своей жизни и получите новое рождение. Вот крещение Святым Духом. Аминь. Дальше. Мировые события – это трубы. Они напоминают нам о хрупкости человеческой жизни и о близости возвращения Иисуса. Именно так, как и Он учил. Посмотрите, разве не начинает удивительно, точно исполняется то, что было пророчески записано почти 2000 лет назад на далеком острове апостолом Иоанном, особенно если учитывать современные технологии, мы не можем с уверенностью утверждать, что именно это или то является начертанными звезды. Но очевидно одно, еще никогда события не были настолько близки к исполнению этих пророчеств, как сегодня. Прямо сейчас, сразу после звука трубы, Бог говорит через пророка Иоиля. Но и ныне еще говорит Господь, обратитесь ко мне всем сердцем вашим. В этом и заключается главное предназначение трубы. Не удовлетворите любопытство относительно пророчества, а привести человека к покаянию, пробудить духовной бдительности и вернуть людей к Богу. Аминь? Думайте и размышляйте об этом.